Какая самая большая ошибка в ремонте строительства при черновых работах может быть? Это штукатурка стен. Допустим, если не выведена геометрия вот таких вот стен, потом будет беда. Потом это надо сбивать, а эта штукатурка, она не просто так сбивается и делать. Потому что, когда доходит дело до плиточных работ, появляются то ли слои, то ли еще что-то. И приходится очень-очень долго работать и мучительно. Это занимает много времени, нервов и финансов. Но мы занимаемся ремонтом и строительством в Дубае, номера офисами.